Может ли минивелла заменить складной велосипед? Не получится. Просто потому что, как бы вы не паковали минивелла, в офис его под стол не поставите. Но вот пользоваться минивелло как складным велосипедом, то есть комьютить по городу через общественный транспорт, это реально. Покажу как. Какие критерии необходимо соблюсти, чтобы пользоваться велосипедом в метро, чтобы заходить в метро? Велосипед может быть детским, складным, но либо упакован в чехол. В сложном варианте, разобранном варианте. Вариантов просто других нет. Чтобы минивеллу затаскивать в метро, нужно хотя бы соответствовать критерию складной. Потому что про детский вы и так скажете, вам поверят, что вы гоните школьника велосипед. Если на складном велосипеде руль складывается вместе с выносом, то на минивеллу такого же не будет. Рама жесткая. Все, что остается, это обеспечить складывание самого руля. И такие рули есть за недорого. Да, складной велосипед еще может похвастаться вот этим. То, что у него опускается и поднимается полностью подседельный штырь. Но на мини, как это сделать на минивелло? Дроппер. Ну, если вы вообще хотите с этим заморачиваться. Ну что остается? Остается последнее. Чехол. На тот случай, если вам попадется какая-нибудь упертая бабушка, которая не поверит, не захочет пропускать вас даже в таком варианте. Чехол-носок, который складывается в кулачок, это лучшее решение. Не нужно покупать обычный чехол для BMX, который на плечо, сумка, он тяжелый и габаритный. Не знаю, будете ли вы заморачиваться или нет со всеми этими делами, но иметь альтернативу, возможность шире эксплуатировать свой велик, это вариант. В моем случае это очень удобно, потому что у меня огромные концы. И бывает так, что у меня не получается просто доехать. И я еду на метре. Даже на минивелло.